Друзья, всем привет! Вы на канале Оля про Германию, и сегодняшний выпуск будет про Гамбург. Смотрите обязательно его полностью, потому что будет очень интересно, как и всегда, в принципе. Кстати, в Гамбург мы приехали опять на BlaBlaCar с попутчиком. Ехали примерно 5 часов. И вообще это уже становится традицией, потому что мы уже в Амстердам так ездили, сейчас поехали также в Гамбург. 5 часов. Поезд тоже примерно 5 часов идет, но если по цене сравнивать, то поезд где-то стоит около сотки, да, на двоих? Поезд выходил 120 где-то. А машина сейчас что, сколько вышла? 30? Короче, разница в 4 раза просто. Ну и плюс комфортно, и общение с новыми людьми тоже интересно. Гамбург – город Германии, занимающий по величине почетное второе место после Берлина и первое место по количеству населения среди нестоличных городов Европы. Население города составляет почти 2 миллиона человек, что, согласитесь, совсем нетипично для Европы. Большое количество мостов, каналов, лодок, крупный порт и наличие своей улицы красных фонарей с девушками легкого поведения позволили мне провести некие параллели Гамбурга с Амстердамом. Видео про Амстердам вы также можете найти на моем канале и сравнить эти два города, как это сделала я. Гамбург также является самым зеленым мегаполисом Европы, но обо всем по порядку. Итак, время 7 утра, мы стоим, ждем машину с BlaBlaCar около аэропорта. Приехала машинка наша. Hello. Hello. Sorry for the delay. Небольшая остановочка в технических целях. Время, ребята, 9 утра. Ты что, булочки купил? Время 9 утра. Вы просто посмотрите, сколько здесь народу. Все куда-то просто едут. Даже паркануться негде. Круассанчики у нас. Интересной особенностью Гамбурга является то, что городские электрички и метро здесь поменялись местами. Таким образом, чтобы прокатиться на электричке, нужно спуститься под землю, а искать метрополитен нужно на поверхности. Гамбург – один из самых дорогих городов Германии. Одноразовый билет на общественный транспорт здесь стоит 3,40 евро, а самый простой номер в центре города на одну ночь от 100 евро. У нас сейчас ближайшая задача поесть где-нибудь и найти наш отель, чтобы там зачекиниться. А потом уже пойдем гулять по городу. Зачекиниться. Правильно я сказала? Или как-то по-другому это говорится? Закичиниться? Ну да. Смотри, тоже гейские флаги. Думаю, тут вывешен, там вывешен из окна. Мужики какие-то, да, все время ходят? Эротик DVD-центр. А это случайно не та? Нет. Тут есть улица красных фонарей ведь? Так, ребята. Да, пойдем зайдем. Мы нашли наш отель. Похоже. Какой-то китайский. Я иду. Надо маску надеть. С виду так себе отель, если честно.
Но зато в самом центре и много всяких кафешек рядом. Ну, по традиции, как и во всех отелях, тут всякие бумажки у нас лежат. Карта города с основными достопримечательностями. Вот это, кстати, озеро, и вокруг него здесь крутой район, где всякие богачи живут. Озеро под названием Альстер является одной из главных достопримечательностей города. На берегу Альстера расположено побережье миллионеров, где по периметру растянулись роскошные виллы. Озеро занимает площадь более 1,5 километров и используется жителями в спортивных целях, таких как гребля и парусный спорт. Еще местные говорят, что в Альстере невозможно утонуть, так как озеро очень мелкое, и если ты упал с парусника, то для спасения достаточно лишь встать на ноги. Кстати, хозяин нашей гостиницы сказал, что именно здесь можно наблюдать самые красивые закаты в Гамбурге. Еще на берегу озера мы нашли уютный ресторан, который, похоже, пользуется большой популярностью из-за своего местоположения. Короче, тут в центре города нереально найти кафешку. Но не в старом городе, мы еще до него не дошли, а в другом центре. Думаешь? Чувак, смотрите, на каблуках идет по реке. В общем, мы встали в очередь в кафешку, но зато она с таким видом на озеро. Вот это вот очередь. Ребята, смотрите, как столик с каким видом нам достался. Прямо у самого озера. Ты счастлив? Я положила сумку никуда, а у тебя вид прямо на педиков. Куда? На педиков, вон они, видишь, все там точно. Так, ребята, сейчас вам покажу, что нужно попробовать. Я как раз заказала. Сейчас попробую и скажу вам, стоит или нет. В общем, я читала, что в Гамбурге стоит есть морскую еду, рыбу, в смысле. Вот. И самое популярное здесь это селедка соленая и суп из угря. Я заказала селедку, потому что суп из угря просто не нашла. Вот так вот она называется. Вот она. Сейчас попробую и скажу, вкусно нет. Хольстен, ребята, оказывается, гамбургское пиво. Селедочка. И что-то еще. А это у тебя селедка? Это что ты такое себе заказал? Это рыба. Рыба. У меня тоже рыба. Но у меня вот эта традиционная селедка. Мне белую кофту не это. Ну, наверное, Капец тут калорий. можем наесться, да? Надо попробовать. Ребята мне улыбаются в камеру. Все туристические маршруты в Гамбурге начинаются с красивейшей ратуши и площади перед ней. Это здание является настоящим архитектурным достоянием, и, честно сказать, это и правда самая красивая ратуша, которую я когда-либо видела. До 1842 года на ее месте находилось другое здание ратуши, но она была разрушена до основания при пожаре. Здание, которое мы видим сейчас, было построено в 1886-87 годах. Высота башни достигает 112 метров. Между окнами находятся ниши, где высятся скульптуры 20 германских королей и императоров, начиная от Карла Великого и заканчивая Францем II. В первой половине дня ратуша открыта для туристов. Так это полиция? Офигеть, погляди, полиция в каком здании. С львами. Полиция Гамбурга, ребята. Офигеть. Кстати, так сложилось, что мы приехали в Гамбург в самый разгар гей-парада. В этом году он выпал на начало августа. Нас встретили радужные флаги,
гордо развивающиеся на улицах, экстравагантно одетые люди, ЛГБТ-символика по всему городу. Он проводится здесь ежегодно, и в этом году центр города напоминает одну большую праздничную сцену. Короче, ребята, нам сначала Гамбург не понравился, но сейчас, когда мы дошли до центра и видим вот эти вот все каналы и улицы, и еще здесь какая-то гей-туса, нам стало нравиться. В Гамбурге более 2000 мостов. Все они идут через реку Эльба. Среди них есть два моста, построенных еще в 17 веке. Мосты имеют свои названия и историю, а некоторые из них представляют собой отдельные произведения искусства. Короче, по мостам Гамбурга можно устраивать целую тематическую экскурсию. Подожди, давай до Аскидата дойдем, она тут рядом где-то уже. Офисы вон написано. Ребята, я нашла наш главный офис, в котором я работаю в Польше. В Германии у нас головной офис Аскидата. Эх, даже нет вывески, чтобы сфоткаться. Ну, против кнопочек, что ли, фоткаться? А вот Лаша. Здесь я сейчас работаю, в Германии. Да, давай зайдем. Внутрь посмотрим на мыло, которое мы производим. Наши компаундеры вон на мыле приклеены. Спейхерштадт – еще одна из главных достопримечательностей Гамбурга. Это крупнейший в мире складской комплекс, построенный в 1883 году. Его протяженность составляет 1,5 километра. Склады построены на дубовых сваях, а весь район пронизан каналами. Во время Второй мировой войны было уничтожено около 50% зданий Спейхерштадта. Некоторые из них оказались полностью разрушены и не восстановлены до сих пор. С 1991 года комплекс является памятником истории и архитектуры и включен в список всемирного наследия ЮНЕСКО. Ранее здесь хранились чай, кофе, пиво, сейчас же все больше места занимают офисы. Недалеко от старинного Спейхерштадта располагается современный район Гамбурга Хафен-Сити. Современная архитектура создает интересный контраст с исторической складской зоной и дарит невероятный восторг. Этот район представляет город в городе, а его архитектурной изюминкой является Эльбская филармония с впечатляющим стеклянным фасадом и волнообразной крышей. На строительство фасада ушло 50 миллионов евро, а на его уборку уходит около 50 тысяч евро, и занимает она 3-4 недели. Внутри филармонии расположены 2 концертных зала, гостиница, рестораны, парковка. Туристы также могут полюбоваться красотами города со смотровой площадки. Ну чё, красиво? Слушай, ну вот, да, технический такой технический город, а это можно же красиво сделать. Вот сделали. Только посмотрите, ребята, как можно просто красиво сделать такой вот технический город. Ну, тут просто вот порт, ну красиво. Тут, смотрите, видимо, остановка трамвайчиков речных. А вот он уже идет.
класс, да? В общем, не знаю, ребят, на самом деле надо побывать здесь все-таки. Сначала, когда мы только заехали в город, я думала, что я вам его не посоветую, но сейчас советую. Стоит хотя бы раз увидеть. Гамбург – портовой город, как я уже говорила в начале этого видео. Порт Гамбурга является вторым по величине морским портом в Европе и одним из 9 крупнейших контейнерных гаваней в мире. Кроме порта, здесь есть еще целый круизный квартал, а идея путешествий на круизных лайнерах родом из Гамбурга. Пристань – одно из красивейших и романтичных мест города, и особенно красиво здесь по вечерам. Короче, мы, ребята, сейчас на самой развратной улице Гамбурга. И я вам ничего не покажу, потому что меня тут уже девушки легкого поведения увидели с камеры и предупредили, что снимать нельзя, поэтому останется под завесой тайны. Казино «Вулкан». Короче, ребята, Гамбург нам сегодня устроил веселый праздник. Сегодня дождь, все сыро. Воскресенье, ничего не работает. Ну, я имею в виду магазины, торговые центры, ничего. Поэтому мы нашли выход из сложившейся ситуации и решили поехать на хоп-он, хоп-офф. Вот на этом. Мы на таком катались на Мальте. Там есть экскурсия на русском. Ждем сейчас автобус, поедем по достопримечательностям. Экскурсия началась. Вот так вот он едет по всем вот этим вот местечкам. И можно менять автобусы, выходить на любой остановке, гулять там, а потом садиться на другой автобус. Еще одно место в Гамбурге, рекомендованное мной к посещению, это старый туннель под Эльбой. Это один из самых старых подводных тоннелей Европы, который функционирует до сих пор. Он построен в одном из самых узких мест реки, и его длина составляет более 400 метров. Входы в тоннель оборудованы грузовыми и пассажирскими подъемниками. Пешеходы могут также спуститься по лестницам, идущим вдоль стен подъемных шахт. Ежегодно с помощью туннеля Эльбу пересекает 220 тысяч автомобилей, 60 тысяч велосипедов и 700 тысяч пешеходов. Крабовый соус. На минуточку. Вкусно? Да, еще не пробовал. А что хвастаешься тогда? Что хвастаешься тогда? Нива, ребята. Настоящая русская. Там даже не написано, что Russian. Ну что, друзья, пришло время подвести итоги нашего двухдневного путешествия по Гамбургу. Кстати, 2 дней здесь вполне достаточно для того, чтобы увидеть основные достопримечательности, а вообще, если быть честной, нам хватило бы и 1 дня, потому что 2-й день мы путешествовали просто на этом хоп-он, хоп-офф бас, и он провез нас по всем тем же достопримечательностям, которые мы посетили еще в 1-й день сами. Кстати, эта поездка занимает всего 1,5 часа, если не выходить, а ехать все на одном автобусе.
Поэтому имейте в виду, если у вас совсем мало времени, можно использовать эту возможность. Он стоит 18 евро на человека. Кстати, оттуда мы подчеркнули много интересной информации. И в частности, то, что оказывается Гамбург это точнее не один, а самый зеленый мегаполис Европы. Здесь очень много парков и деревьев, и на одну собаку в городе приходится 36 деревьев. Представляете? Вообще, перед тем, как мы сюда поехали, и я рассматривала карту города и немного готовилась к путешествию, у меня сложилось впечатление, что Гамбург — это второй Амстердам, потому что здесь очень много каналов, очень много мостов, и есть улица красных фонарей с клубами, секс-шопами, проститутками и разными развлечениями в этой сфере. Но на самом деле Гамбург — это совсем не Амстердам, абсолютно другой город с абсолютно другой атмосферой. И если взять всю ту же улицу красных фонарей, то, если честно, то в Амстердаме она мне понравилась больше. Здесь, потому что мне показалось, что собирается в основном какой-то сброд, очень шумно. И, кстати, для информации, ночные бабочки, они не стоят на этой улице Риппенбахен, они стоят на перпендикулярной улице, в основном, которая называется Давидштрассе. Еще там неподалеку есть переулочек, куда пускают только мужчин. Женщинам туда вход воспрещен. Там прям даже на входе написано Men's Only. Интересно, что там такое. И еще один интересный факт про эту улицу. Раньше здесь играли Битлз, еще до того, как они стали популярными. Там есть даже площадь Битлз с небольшими скульптурками, посвященными музыкантам. Ну что, ребята, я надеюсь, мне удалось заинтересовать вас Гамбургом, и если вы собираетесь сюда поехать, то мое видео стало для вас полезным. Подписывайтесь на канал, ставьте лайк, делитесь этим видео со своими друзьями, и увидимся в следующих выпусках. Всем пока!